Клиент на Mercedes E-класс поехал с жалобой на посторонние стуки в передней части автомобиля. Пробег составляет 240 тысяч километров, что уже предполагает возможный износ компонентов рулевой рейки. После демонтажа агрегата приступаем к первичному осмотру. Внутреннее состояние приятно удивило, под пыльниками сухо, следов влаги и коррозии не обнаружено. Тем не менее, присутствует повышенный люфт зубчатой пары, который стал причиной характерного стука. Пока мы устраняем проблему в рейке, рулевые тяги от Mercedes отправляются на восстановление. Состояние у них, мягко говоря, подуставшее, но Леонид быстро возвращает их в строй с помощью специального стенда всего за 15 минут. Для компенсации износа зубчатой пары устанавливаем усиленную пружину поршня бокового поджима и производим регулировку зазора. После этого посторонние шумы и стуки были полностью устранены. Вскрываем верхнюю крышку распределителя и оцениваем состояние. Проводим очистку контактной группы и поверхности распределителя от следов окисления, после чего переходим к финальной сборке агрегата. На завершающем этапе устанавливаем восстановленные тяги, монтируем новые пыльники и убеждаемся в полной работоспособности рулевого механизма. Теперь довольный владелец может и дальше наслаждаться плавностью и тишиной своего Mercedes. Увидимся в Рейконе.